Марина Борисовна. Я словно пилигрим в чужом краю, среди музыки твоей блуждаю глухо. Она чужда для внутреннего слуха, не знаю троп и мест не узнаю. И ты, пришелец в княжествах моих, теряешь путь и замираешь слепо, когда небесных откровений слепок перед лицом твоим проходит стих. Вот так и бродим мы который год. Что нас связало? Темен путь Господень. Проводим жизнь в попытках тщетных вспомнить, а стих звучит, а музыка плывет. Январь крещенского мороза вздох смертоносный сжег березы и путника согнул, как лук. Мир стал заснеженной пустыней, на окнах выжигает иней печать зимы. Взгляни вокруг, нет ни души. Все те, кто выжил, молчат в домах, к огню поближе, и в страхе смотрят, как окрест. Январь с клюкой чугунной рыщет, хрипит, скрипит, живое ищет, найдет. На лоб поставит крест. Но и во тьме, среди сугробов, жизнь не смиряет призрак гроба. Взошла красней, чем кровь, заря. Замолкла поступь смерти грозной, и я родилась в мир морозный под злобным солнцем января. Разъехаться по разным городам, не вспоминать, как тлел закат на крышах, как шла в каналах темная вода, друг друга год не видеть и не слышать. Да было ли что? Всего-то слово, взгляд о этом граде мороков полночных, так дешев взгляд. Здесь камни вслед глядят, здесь все слова неверны и неточны. И я верну вам слово и солгу, что напишу. Но что писать, когда, едва соприкоснувшись на бегу, разъехались по разным городам?